яйца. Только мои кусают. Хорошо, А хорошо. кого не Хорошо, надо? не буду трогать. Не буду Это трогать. надо еще мешать. Мешать надо? Нам-нам-нам-нам-нам-нам-нам. М. И кушать. Нам-нам-нам-нам-нам-нам. Нам-нам-нам-нам-нам. Можно взять? Да. Это мои вот еще ложки. На, твой. Да, вот это моя. А это кого делает? А это кого делает? Угу. Вот еще твое. Вот еще твое. Вот еще твое. Это и мое. Это и мое. Дай мне еще пластилинчика. А то у тебя много, а у меня мало. Вообще какая. Какую будем делать, Сонь? Другую. Выбирай. Вот такую. Такую? Такую. Давай такую, таких очень много будет. Давай. Давай сделаем сардельку большую из всего пластилина. Давай. Давай из всего пластилина сделаем большую, давай. Давай. Моя ковая. Это моя ковая, пап. Мои жаковые идеи. Ай-яй-яй-яй-яй. Сейчас у меня будет, Так, когда мальчик. обощаться. Давай я поближе шумим. Давай. А что ты какая моя бабачка? Колбаска скажи. Сонь, смотри. Как это она упала? Можно ножичек взять? Будет у нас большие сардельки. Можно взять? Ой, меня потом будет бабачка упали. Я буду убить. Да ну рукой. Давай я мамил. Как я это не буду? Как? Как хочешь. Ой, блин. Ну ладно, не так сойдет. Мия, ты не будешь, дай мне вот это. Ну ладно. Где моя бабашка другая? Большая. Моя есть. Я маме даю еще. Все. Все мое яблоко. Круто мы с тобой играем сегодня. Вау, сколько у нас тут еще пластилина осталось. Ох, щит. Хи. Ой. Хи. Тоже сломалась. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ложка. Ложка. Моя ложка. Давай большую сарделину сделаем. Давай. Давай, можно смешать? Можешь. Можно смешать? Нет. И мои кого, да, пап? Да, твои. Я тоже мама. Ладно, не надо. Да-да? И да-да. А папа